или монетарные. Я понимаю, подоплеку вопроса. Значит, мои взгляды я, конечно, по образованию политэконом, И как раз и я писал дипломную работу, она называлась так. Эволюция средств международных расчетов в условиях государственных монополистического капитализма. Вот, поэтому э, я думаю, что э, исходя из этого, ну, как сказать, нельзя сказать, что э, какая-то стратегия она чи либо чисто э, монетаристская, либо чисто кейнсианская и тому подобное. Поэтому я думаю, что то, что сейчас разрабатывает Министерство экономики, оно будет носить такой комплексный характер. Хотя думаю, что чистые монетаристы в полной мере нас не поддержат, может быть. Я бы так.